Ultra HD AMOLED дисплей на 1,43 дюйма, яркость до 1000 нит, поддержка технологии Always On Display, защита Corning Gorilla Glass, водонепроницаемость стандарта IP68, защита MIL STD 810G, мониторинг уровня кислорода в крови, измерение частоты сердечных сокращений, подробный мониторинг сна, отслеживание активности в течение всего дня, поддержка более 100 видов тренировок, время автономной работы до 30 суток. И как вы уже поняли, сегодня речь пойдет о смарт-часах под названием The Blaze Arias 3 Pro. И разумеется, данные характеристики я, как и вы, прочел в рекламе, но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам, как всегда, расскажу. Распаковка. Поставляется эта модель в стандартно оформленной упаковке от The Blaze. Только она белая, а не черная, как обычно. На упаковке есть название, изображение и краткие характеристики смарт-часов. Упаковка выполнена из плотного картона, пришла она целая. Пакинг неплохой, в комплекте мы имеем сами смарт-часы, ремешок, магнитное зарядное устройство с 2 пинами и инструкция по эксплуатации. Весят смарт-часы вместе с ремешком 57 граммов. Габариты составляют 47 на 55 на 15 мм. Ширина ремешка 22 мм. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 8 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Все розыгрыши в конце месяца. Перейдем же к часам. Полетели. The Blaze Arias 3 Pro можно купить в черной, голубой и серой расцветке. Да, в голубой расцветке выглядят смарт-часы интересно, да и дизайн устройства в целом неплохой. Но мне, к слову, больше нравится дизайн модели Arias 2, так как они более компактные. Хотя, с другой стороны, Arias 3 Pro имеют более свежий дизайн. Корпус выполнен из цинкового сплава и пластика. Ремешок быстросъемный, выполнен он из силикона с застежкой из нержавеющей стали. Охват запястья 130 на 235 мм. Собраны смарт-часы хорошо, учитывая стоимость. Ремешок по качеству совсем мне не понравился. Так что заранее сразу ремешок покупаем. На руке смарт-часы выглядят хорошо и не громоздко. При носке смарт-часы ощущаются, но к ним можно привыкнуть. Запястье под ремешком потеет, ремешок слегка натирает. Спать со смарт-часами лично мне было не совсем комфортно, но возможно. Далее на корпусе расположили 2 контакта для зарядки, микрофон, динамик, датчики мониторинга здоровья и 2 механические кнопки из цинкового сплава. Верхняя кнопка выполняет функцию включения и выключения экрана, а также возврат к главному экрану. Нижняя кнопка в стоке предназначена для перехода к музыкальному плееру, а зажатием можно перейти к тренировкам, плюс за то, что можно переназначить команды. Летим дальше. Оснащены смарт-часы Ultra HD AMOLED дисплеем на 1,43 дюйма с разрешением 466 на 466 пикселей и поддержкой технологии Always On Display. А от обыкновенный с 2 стандартными стилями отображения, но хорошо, что он вообще есть. Экран имеет небольшие рамки, точнее они скрыты за безелем. Защита установлена на Corning Gorilla Glass, плотность пикселей 326 ppi, что хорошо, яркость по моим замерам максимум 820 люксов. Яркости достаточно для использования на солнце. Операционная система доступна на русском языке, но лично у меня часто русский язык слетает. Ко всему я заметил, что изредка смарт-часы сами меняют настройки, к примеру, они могут изменить команды для нажатия кнопок. Скроллинг назвать плавным я не могу, но в целом перемещаться по интерфейсу возможно. Анимация, разумеется, по минимуму и перевод некорректный. Время до отключения экрана максимум 30 секунд, что стандартно. Функция для включения экрана при повороте запястья отрабатывает некорректно, но в целом довольно быстро. Функция для включения экрана тапом отсутствует, как и функция для выключения экрана накрытием ладонью. Далее, с главного экрана по свайпам сверху вниз это панель быстрого доступа, в которой можно включить-выключить функцию Bluetooth вызовов, режим не беспокоит, режим энергосбережения, воспользоваться регулировкой яркости и не только. Свайп снизу вверх стандартное уведомление, свайп справа налево виджеты, которые можно персонализировать под себя, а слева направо меню. Для меню есть несколько стилей отображения, но вот сортировать его возможности я не нашел. В меню есть таймер, секундомер, в фоновом режиме, к слову, ничего не работает. Далее есть набор номера, последние вызовы, контакты, которые можно добавить до 10 штук, уведомления, настройки, календарь, поиск смартфона, калькулятор, погода, которая у меня не синхронизируется с информацией со смартфона, будильник, который не завести прямо со смарт-часов, к сожалению, хотя бы это бы допилили, голосовой помощник, который работает в паре с голосовым помощником на смарте, карточки, которые можно добавить через приложение, Bluetooth кнопка для удаленной съемки и музыкальный плеер для регулировки громкости и переключения треков, воспроизведенных на смартфоне. Загрузить музыку на смарт-часы нет возможности, но смарт-часы могут работать как мини-колонка, воспроизводя музыку со смарта. Летим дальше. Bluetooth версии 5.2. Связь со смартфоном смарт-часы держат стабильно хорошо. Подключить наушники или нагрудный датчик нельзя, как и подключить смарт-часы к Wi-Fi или завести NFC-тег. Не говоря уже об NFC для банковских карт. Опять же, учитывая стоимость, это нормально. Шаги считают плохо, тренировки необходимо добавлять через приложение, отслеживание плавания
есть, но настроек для тренировок нет, как и нет GPS-навигации. Автоматического определения активности тоже нет. Плюс нет возможности пользоваться плеером с включенной тренировкой. Из полезного есть напоминание размяться, попить воды, статистика активности и записи тренировок. Пульс измеряется как в ручном режиме, так и в автоматическом. SPO2 измеряется только вручную. Сон мониторит смарт-часы не лучшим образом. Я бы сказал, что в целом данная модель не особо хорошо показала себя в плане мониторинга за показателями здоровья. Результаты измерения чаще всего взяты по мне с небес. На борту ко всему есть дыхательные тренировки, женское здоровье и бесполезная функция измерения артериального давления, хотя я бы назвал ее даже вредной, потому что кто-то может на это дело ориентироваться, а это даже близко не отслеживание вашего давления. Манжеты нет, забудьте. Далее, The Blaze Arias 3 Pro поддерживает функцию Bluetooth звонков, заготовок для быстрых ответов на звонки или уведомления нет, микрофон отрабатывает очень плохо, динамик хоть и громкий, но качество звука не очень хорошее. Вибромотор мощный, но топорный. Хорошо, что можно настроить силу вибрации. Уведомления приходят моментально, но иногда бывает, что уведомления могут не приходить около 1 часа. Смайлики не отображаются, а вот иконки приложения отображаются. Опять же, не для всех приложений. Уведомления можно только посмотреть и удалить. Далее, емкость аккумулятора отличная, 400 мАч, полный цикл зарядки занимает в среднем 2 часа, время автономной работы в обыкновенном сценарии использования с выключенным АОДом 8 суток. В целом результат хороший. The Blaze Aria 3 Pro имеют стандарт водонепроницаемости IP68 и стандарт защиты MIL STD810G. За время моего тестирования на смарт-часы не раз попадала вода, для примера я топил их в воде, в итоге смарт-часы живые, работают в штатном режиме. Но я вам не советую ходить в баню или купаться в соленой воде вместе с ними. Летим дальше. The Blaze Arias 3 Pro работают в паре с приложением Fit Cloud Pro. На главном экране в приложении мы имеем 3 вкладки. На первой вкладке отображается весь мониторинг вашего здоровья и удобно, что есть кнопка для измерения всех показателей одновременно. Во второй вкладке расположили настройки устройства, а третья — это профиль. В настройках смарт-часов есть заряд аккумулятора, но не в процентах, магазин с циферблатами, но вот годных мало. Удобно, что можно создать свой кастомный циферблат. Далее можно настроить уведомления, будильник, воспользоваться Bluetooth-кнопкой для удаленной съемки, воспользоваться стандартными настройками для смарт-часов и обновить прошивку, которая, к слову, мне уже прилетала. Минусы: сырое ПО, плохой ремешок, уведомления приходят нестабильно, нет заготовок для быстрых ответов на уведомления или звонки, нет автояркости, нет настроек для тренировок, нельзя пользоваться плеером во время тренировки, нельзя установить будильник со смарт-часов. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. Там всегда много полезного. И часы эти по дешевке очень часто продают, и смартфонов очень много разных. Резюмирую. Умные часы The Blaze Arias 3 Pro. Дешевые, красивые смарт-часы. Но я, как всегда, советовал бы первым делом купить бенды. Опять же, если вам принципиально нужно устройство, форм-фактор и часы, то данная модель неплохой выбор. В случае, если вам придет брак, не стесняйтесь открывать спор на Алишке. Напомню, The Blaze Vibe 7 пришли мне бракованные, но деньги вернулись. От меня девайсу очень скромная да. Не забудьте подписаться на канал с колоколом. Добра и удачи вам, дорогие друзья.